Вас. Не точите? А, мясорубочка? Да. Да, точу. 150 гривен. Хорошо, Хвилин 20. Добре, я погуляю и приду. Добре, добре, приходьте. В прошлый раз, когда ролик снимал про заточку, он ну, тоже принесли мне в заточку ножики на мясорубку. И человек пишет в комментариях. А я сказал, 200 гривен, человек пишет в комментариях. В смысле 200 гривен? Ты же в прошлый раз взял, брал 150. Уже цена поднялась? Да. Уже цена поднялась. А знаешь почему? Потому что мясорубки бывают разные. Есть мясорубку, которую я точу, допустим, такой, да, вот вариант. 150 гривен, вот такой вариант. А есть мясорубки, там, где ножи двухсторонние. Те я точу по 200 гривен. А есть чуть больше промышленные мясорубки. Те вообще по 300 гривен. Да, прикинь.